6 августа общество Порт, Экопатруль и пацаны с нашей с Центурии хлопчики и рыбный патруль за нами едет сзади на машине два человека выехали в рейд Шо? на Нагульном в общем да не на неоднократно мы ну, на Нагульном в основном амурчика забирали а мелкие эти, Мелки, мелкого амурчика забирали рыбаки ну часто, ну устали уже, честно говоря, разговаривать с рыбаками. Ну как свиньи какие-то, ну, если с не разумеет, то будем, будем грошами, грошами по карману. Может, я сейчас разумею, что не треба брать дребну рыбу и лишать себе хороших выловов, хороших трофеев. Да, ну, несколько раз мы уже профилактические рейды проводили предупреждали, объясняли, журили, возмущались в общем сейчас ну дали людям шанс как бы на исправление если ну кто не понял сейчас будет платить штрафы сейчас будут протоколы на них оформляться один амурчик 3000 да пошли один амурчик по моему там ну забирает такие грамм по 300 забирает садок неоднократно мы ловили на нагульном, пал петрович ты же ролики снимал правильно был выложи сюда перед этим ролики подложить это самое зараз будем проверять Рулетку кантер, щоб у кожного був, бо не починають розказувати ой, мені замірять нічим, ой, я не можу злажити. Ну, Вісі, рулетка, інструмент для витаскування крючків з риби, сорта арта риби, для безпечного витаскування. не так, что вырываешь наглую крючок или тройник сорта рыба, а потом, да вон уже уже сдохла та чита рыба. Хотя, Конечно, сдохла. Хотя ты вырвал крючок, убил. в любом выгляде, даже пустому, треба выпускать. Да, да, по, изменениям, да. поэтому сейчас даже вырватый крючок, не накатирует. Да, обязаны выпустить. В общем, сейчас за подлещика, за мелкого тоже оформляться будут протоколы, потому что жалобы идут, что подлечика я неоднократно тоже претензии людям предъявлял. Сидят, забирают такое, полторы ладошки, линька маленькая ладошечка забирает. Сейчас вы знаете, что такое буква закона. Так хватит часу, то еще и съездим на вербки. А что вот. А там большого. рассказывают, что маленькую щучку берут. Ага. И торбят так, что мама... Пенегисты, да? Так, по 30-40 штук. Ну, в общем, 6 ноября 24 год едем наводить порядок на наших речках поддерживать все вот по нагульному проводим рейд сейчас тут нагадки переместились у человека 3-4 карася такие добрячие общем, сейчас проверяют линейку кантер рыбный патруль Всё, есть да, у него. Не Спасибо, у него. что соблюдаете правила спортивно-любительской рыбалки. Вы привет. Вы это уважение вы за вы это. Вы амурчик вы не, вы не попадался, не? А? Мелкий амурчик не попадался. А то он у соседа моего. Три штуки амурчика мелкие. Сейчас на него протокол да, оформили. Не да, ну все, едем дальше. Сейчас ну, по, -по Федоре ну, поедем. Подаю, амурчик. Размер амура знаете? 40. Годный дуб без хвостового плавничка, что смотрите. Okay. Ну все, едем дальше. Так, ну це людина, яку... это людина, на яку. Это людина, на яку складывает протокол. Оси, дивись, как ты ее будешь отпускать, как она уже почти сдохла. положи ее одну вот так просто положи ага. все 28 сантиметров 27 даже если точнее да. да. Так, тут 28, 20, 20 сантиметров и вот так меньше 20 и 24. Все, выпускаем.

Рейд проводим. Рейд, да. да, лечим брако... этих рыбачков, браконьеров. Которые Амурчика забирает, он только что. Шо... Чтобы больше охватить территорию. А крючков сколько у вас э, на спиннингах? На спиннингах по сколько крючков? По одному? Понял. По одному. Отлично. Ну, сейчас пойдем дальше. Сейчас, там машин стоит много. Сейчас будем проверять на Терновские разливы, поедем на Чайки потом. проводим рейд. Чтобы маленькую рыбку не забирали, малечка. Ленька мелкого, подлещика, амурчика, карпика, чучку. Едем дальше. Ну вот, на малом разливе Федору проработали, на Ульне проработали, переехали, поформляли кучу протоколов на людей. За мелкого амурчика, за то, что линейки нету, весов, переехали на Малый Терновский разлив. рыбаков тоже тут. Вот, Ловцы наши с центурии прошли, посмотрели, нету весов, линейки. И рыбаки думают, что это ерунда. Весов нету, линейки нету. Покажи, сейчас Нет, вот тут, вот тут. В общем, сейчас оформляется протоколы на нескольких человек подряд на малом разливе Терновском. Речка Самара. За то, что нету чем? ни весов, ни ни долго не дороги, ничего. Вот что такое мы дело. Работает а, общество а, Порт, Центурия, а рыбный патруль. Занимаемся, воркет, поддерживаем порядок да. на речке я Самара в данный момент. На Гульном ходу. Вот, дивитесь, Малый Терновский разлив. Вот я хочу заснять. Дивитесь. Вот так люди отпочивают. Десь смітнику, в мусорі, дивіться, на деревах. Ну, за собою ніхто не прибирає. Це складають протокол. Позакидали сміття туди. Ось ось сміття, ось ось сміття. Повно. Вот это у нас такие рыбалки ну, нет, не рыбалка, а Да А рыбалки что, это не народ? Здесь. Да. Да. Як. Всему свинушнику можно Почевать В сумке заклал в сумку и пид этот самый. Поклал и пид это. Дивите, вот прикормка, макуха. Дивите, пив пакета макухи. Неужели можно рыбы, рыбы все выкинуть? Блять, и вырвать. Ось дивіться, для чого треба білий амур. Бачите? А, як все усе позаростало. Дивіться, ось. ця трава десь 2,5 метри піднялася. І отам трошки. Бачите? Оце трава піднімається, дивіться, все зароше. Це для цього треба білий амур, тому що оце потім осяде на дно і буде сіроводород, І задух риби. Ось дві людини, обох порушення, один окуня ловив. немає вимірювального приводу. А другий Поймал щучку. Щучка виявилась. Щучка виявилась маломіркою. 40 сантиметров Скільки щучка була? 40 сантиметров, так? Да? 45 40 сантиметров я особисто бачив на рулетке. Выношеный хвостовой плавник не является плотью, потому тике плоти без хвостового плавника. Сейчас рублятся протокола. Да. А я заглотил так. Сейчас по новым правилам вы обязаны в любом состоянии. А ну Жек, в каком Жек, состоянии. покажи якый подлецик он. Ну. Ну, вот. ну такой подлещик. Вот, понимали люди. Человек забрал. Себе. Вот он уже готовый, наверное. да? Еле-еле да, да, дышит да. он уже. Все. Меньше ладошки подлещик. Пускай подивлялись эти люди, которые тут ловлят ляща по 2-3 килограмма. Ну вот чуть больше ладошки. Да. Подлещик. Да. За подлещика товарищи рыбаки мы предупреждали. Будем наказывать жестко. Да. Лень мелкий, карпик, подлещик, амурчик, амурчик, щука, мелкий, щучка мелкая, судачок мелкий. Ну извините, зачем мы тогда браконьеров душим? Давайте так, пусть браконьеры зачем вам тогда рыба, Разве мелкого забираете. Так, так ну что, закинчиваем сегодня рейд э, с рыбоохранным патрулем э, с областным Приехала до нас Днепропетровской э, с места Днепро. Значить, скільки сьогодні було протоколів складено? Вивевлено 12 порушень, складено 12 протоколів. Зі збитками понад 12 тисяч гривень. В основном, протоколи, де на збитки, це е, риба, яка не достигла своїх е, розмірів. Недозволених вилову, так? Да? Так, да, дозволених до вилову. Да. Це білий амур, лящ, Ну так. Да, да. То... Робота проведена. Да. Да. Тому, шановні рибалки, майте при собі вимірювальні прилади, якими щоб ви змогли заміряти виловлену вам рибу. І щоб вона, щоб ви розуміли, що ви не порушуєте право рибальства, щоб вона була. Що ви розумієте, ось є у вас вимірювальний прилад, ваги. Рулетка або лінійка, да? там, да. різниці немає. Вимірювальний привод. Щоб ви не перевищували добову норму вивова, це основне, бо все це дуже дорого. дуже дорого. Це да. де, по, по страшенний. А так взагалі людей є багато придержуються, да, да. дуже багато людей придержуються. Перевірили дуже багато рибаків-любителів і в основна, основна маса без порушень. Порушень немає. Да, мають при собі ваги, мають рулетку, вимірюваний прилад, тому дуже багато вже порядних рибалок. Ми да, після себе прибирало, да? аби ще після себе прибирала. Бо дуже рибоохоронний патруль за це теж може наказувати, тоже може складати протоколи іменно за смічення. Ділянок річки, прибрежную полосу и самой річки. Надо и, начинать оформлять, наверное. Подошли, да. мусор наваленный, да. твой не твой оформили, да, да, и да все, чтобы люди понимали. Если человек стоит рядом с мусором с вудочкою и говорит, что это не я накидал, то какая разница, он рядом стоит, доказывать тут ничего не надо. Да, пришел на рыбалку убери, або твой убери, не твой. Або... Да, Конечно, да, да. и за собой убирать надо, что это? Постоянно об этом говорим. После каждого же не будем убирать. Ну, что, на сегодня все? Да. Ну, да. Рейд Я провели вот мы. на гульный, полностью проработали. Потом Самару мы от Гнилова начали. И получается Федора, Федора, Федора Малый, Терномский разлив проработали. Туда, в ту сторону тоже. И в сторону ЦОФа сейчас проехали в ту сторону. Пооформляли протоколы на людей. Так что, дорогие, придерживаемся правил спортивной любительской рыбалки. Особенно мелкого амурчика, карпика. Да. ленька подлещик, отпускайте, потому что не будет трофейная рыба все. все, едем до дому. Спасибо родному патрулю за работу, центурии, пацанам, да, как ребятам, обычно. Ребята, с центурии, как завжди, с нами. Молодцы. Им велико дякуем. Да. все. Едем до дому.